и куда-то далеко на периферию уходит духовная жизнь человека с размышлениями о Боге, о своем предназначении, о цели бытия, о нравственной ответственности, о смысле человеческой жизни. А вместе с этими размышлениями уходит и потребность обратиться к Богу с молитвой и раскаяться пред Ним в своих грехах и попросить у него помощи вернуться на тот путь, который только не является путем жизни. У нас есть живой пример, который всегда должен быть перед глазами верующего человека. Это Господь наш Иисус Христос. Поэтому примеру должны мы настраивать свой внутренний камертон, свою внутреннюю духовную тональность. Мы должны знать Слово Божие. Мы должны со вниманием вчитываться в божественные слова, представлять себе образ Спасителя, ставить Его мысленно на то место, в котором вдруг неожиданно оказываемся, в моменты трудностей, испытаний, искушений, соблазнов. И через это восприятие мира сквозь божественный образ Спасителя мы и обретем те же чувствования, что во Христе Иисусе. Те же чувствования были у Его Пречистой Матери, у святых апостолов, у сонма великих святых и подвижников, которые примером своим, оплодотворяют нашу жизнь. И с благодарностью к Богу за сегодняшний великий день возрождения всей Одесской святыни и общецерковной будем просить Господа, чтобы Он дал нам силы и крепость оставаться верными Ему, никогда не соблазняться на чужие мысли, Никогда не давать себя искусить темной дьявольской силе, но, сохраняя верность, устроять свою жизнь по закону Божьему, дабы в нас были те же чувствования, что во Христе Иисусе, Господе нашем. Аминь. Після божественної літургії зі словом подяки до патріарха звернувся керуючий одеською єпархією митрополит Одеський та Ізмаїльський владика, Великий господин і отець, святейший патріарх Московський, всі Русі Кирил, Ваше блаженство, ваше високопреосвященство, високачі мої гості, представителі правительства. дипломатического корпуса Одесского региона. Каждый из нас архипастыри и священнослужители, многие тысяч верующих, собравшихся здесь и заполнившие Соборную площадь Одессы, переживает один из наиболее трепетных, возвышенных и священных моментов не только своей жизни, но и истории русского православия мы стоим уже в вашим святейшеством, возрожденным в спасо Одесском кафедральном соборе. Мы счастливы обрести сегодня благодатный дар не только быть свидетелями вашей вдохновенной, глубоко подлинной первосвященской молитвы, но и соучастники ее. Миллионы православных одесситов и жителей Одесского региона – исполнены искренне сердечно благодарности вам, ваше святейшество, с именем которого теперь неразрывно будут связаны история возрождения этой распятой и воскресшей святыни. В наших сердцах всегда будет трепетно храниться память о сегодняшнем дне и о том, с готов какой готовностью и решимостью вы, первосвятитель нашей русской церкви, окормляющую многомиллионную пасту, проживающую не только в пределах русского мира, но и на всех континентах земли, откликнулись на просьбу посетить город Одессу, совершить великое освящение, спасать Преображенского кафедрального собора и первую божественную литургию в нем. На молитовну пам'ять владика Агафангел подарував московському первосвятителю патріарший Жезл. По тому, зі словом до Патріарха, звернувся представитель Української православної церкви, блаженніший митрополит Володимир. Ваше святейшество, святейший наш владика і отець, Сьогодні велика радість і багато причин цієї радості. в тому, чтобы восстановлено поругание на религию и церковь, чтобы восстановлена красота, которая видима, и духовная сила в ней, которая невидима. Сегодня радуются одесситы, что к ним прибыл святейший патриарх. Сама Одесса, кажется, задолго до вашего приезда накопляла тепло, чтобы верить вам в эти дни, которые действительно теплы духовно и теплы физически. Мы верим, что нынешняя молитва, которую вы возглавили и возглавляете, непременно дойдет до Бога на небесах и будет радость Небесной Церкви и земной. Мы многое теряем, когда не слушаем проповеди вашей. Мы многое теряем, когда не имеем твердости веры. Вот, например, взять обстоятельства Украины, куда вы прилетели и надеемся тоже с радостью, что мы встретимся вместе и будем молиться вместе. Мы мало верим. То, что Господь всегда рядом с нами, и поэтому иногда упадаем уныние, чего не должно быть в христианском сердце. Кто мог сказать в те суровые годы гонения на церковь и физическое разрушение ее, что в тот год, который был взорван, этот собор стоял уже на этом месте, что он оживет когда-нибудь? Наверное, таких людей были единицы, а то и совсем не было. Но вот это чудо Господь являет перед нами, чтобы укрепить нашу веру. А вера может очень много, я сказал Христос. Верующий даже может делать больше, чем Христос делал. И таким образом мы слабеем. Если бы вера была крепкая и сильна у нас, мы бы даже на простом примере с собором, что восстал на пепелище, мы бы на этом укрепляли свою веру и усиливали свою добродетель. Вас ждут еще многие города на Украине и многие вести. И вы обречены высшей апостольской властью, не только той властью, которая является преемственной от времен апостольских, которым Христос сказал, идите в мир, научите всех проповедуя и крестите. И кто уверует и крестится, тот будет спасен. Кто не имеет веры и не крестится, тот будет осужден. Пусть наша вера все крепнет. И мы просим за это святых молитв вашего святейшества. Пусть живет в каждое сердце в ожидании чуда. И чудо придет непременно. Как придет, я верю на Украину, мир и согласие между православными и между другими вероисповеданиями. Я верю, что это чудо будет, и мы ее лелеем, потому что что мы можем без Бога? А к Богу нас обращает молитва, которую Он сам научил своих учеников и апостолов, они научили нас. Эта молитва является беседой с Богом постоянной, и она творит великие чудеса. И она сотворит чудо на Украине. И я верю и вас прошу верить, что Бог пошлет нам всем чистый разум, доброту сердечную и самый светлый разум. Светлый разум, который должен быть всегда у верующего человека и в сердце, и в уме.